Что в минуты видел рай, богатство изломанное. Я просто не могу это не снять. Ребята отсадили в карантиночку, пока клетка чистится. Это вечный двигатель, броуновское движение. Эй, мормышки, смотрите. Будь здорова. Это мы чихаем. Корм пыльный попался, всем поменяли. Мы чихаем и чихаем. Я их перетащил к себе в комнату под увлажнитель. Под аромалампу. Да, лизать, лизать. Ну давайте, ну покажите, что вы там все забились в углу. Ну смотрите, что это за хрень. Уи! Уи, Тишкин. Пик, хряк, хрюк, пик. Нет, они не болеют. Это сухой воздух и сухой корм. Ну и как бы плодильница, соответственно. Болеет там только один. Да, болеет тут один только. Это мы. А это нам нужно второй увлажнитель покупать в ту комнату. В моей, да. Да. Зарплату получу, купим. Куда пошел? Куда пошло? У меня крыса убегает. Крыса убегает. Ну, если клеточка маленькая какая. Нельзя в такое содержать. Нельзя. Нет, сейчас мы почистим большую и переселимся обратно. Господи, тоже мне чудовище. Все. Харе. Краскоротень кончилась. Надо. А, меня кусают. Ну ладно, меня лижут. Сожрите его. Не сожрать.